Друзья, сегодня я расскажу вам о технике, используя которую вы сможете сами оказывать себе полноценную психологическую помощь. Она состоит из 6 достаточно простых шагов, о которых мы подробно поговорим чуть позже. Уникальность фокусинга в том, что он работает с глубинными пластами психики. И несмотря на это, обучиться ему может любой человек, независимо от того, есть у него психологическое образование или нет. Каждый день мы соприкасаемся со множеством раздражителей. Информация, которой сейчас вокруг нас так много, общение с людьми, какие-то определенные ситуации – все это вызывает в нас отклик. Даже если мы не осознаем, что в какие-то моменты злимся или расстраиваемся, наше тело все эти эмоции переживает. У нас учащается пульс, повышается кровяное давление, напрягаются определенные группы мышц. Мы не ошибемся, если скажем, что тело знает больше о нас самих, чем наш ум. Идея фокусинга заключается в том, чтобы мы могли найти доступ к этой информации и перенести ее из бессознательного состояния, в котором она находится в нашем теле, к нашему сознанию. Если мы определенным образом направим свое внимание на тело, мы сможем увидеть, как организм на глубинном уровне переживает или ощущает ту или иную проблему. Между тем, что мы уже знаем о себе, и тем, что нам необходимо осознать, есть некая пограничная зона. Это телесное ощущение проблемы. Вот с ним мы и будем работать. Например, если вам грустно, у вас уже неделю плохое настроение, и вы не знаете, почему это происходит, обратите свое внимание вглубь себя. Постарайтесь найти то место, которое грустит. Спросите себя, что во мне грустит? В ответ проявится некое смутное физическое ощущение. Мы будем называть его felt sense. Это телесное ощущение конкретной проблемы или ситуации. Это не похоже на эмоцию, потому что мы, как правило, знаем, что мы чувствуем. Мы знаем, когда мы грустим или сердимся. Felt sense – это осознание вашего тела. Когда вы начнете фокусироваться, то вы увидите, что тело обладает своими собственными способами находить решение многих проблем. Давайте подробнее поговорим о том, как вступить в контакт с felt sense. Нужно задать себе вопрос как другому человеку и ждать отклик. На первый взгляд вроде все просто, но в жизни мы обычно не относимся к своим состояниям внимательно. И даже если мы их уловили, нас ждет вторая ловушка. Мы, как правило, торопимся найти объяснение, основанное уже на том, что мы о себе знаем. Я, наверное, просто не выспалась, или меня беспокоят проблемы на работе. В фокусинге, наоборот, нужно избегать говорить за свое переживание. Мы не должны делать то, что часто делают мамы маленьких детей. Спросишь ребенка что-нибудь, ребенок еще не успел сопоставить ваш вопрос со своим ощущением, а мама его опережает и говорит за него. Мы сами также часто опережаем свой felt sense, не даем ему время заговорить с нами. А вместо этого даем какие-то привычные интерпретации или просто переключаем свое внимание. В результате мы не получаем новую информацию о своей проблеме и не можем продвинуться в ее осознании, и так годами топчемся на одном месте. Для того, чтобы почувствовать felt sense, необходимо несколько минут молчания. Вам просто необходимо выдержать паузу, чтобы почувствовать этот телесный отклик. Если вы умеете медитировать, то эти навыки вам очень помогут. Во второй лекции по фокусингу я буду подробно рассказывать и анализировать сходства и различия фокусинга и медитации. Когда вы проводите фокусинг, независимо от того, делаете вы это для себя или помогаете фокусироваться своему другу, или вы психотерапевт, который работает с клиентом, важно помнить о самом главном. Вы просто присутствуете при процессе, уважительно и бережно принимаете все те ощущения, те образы, осознания, которые будут проявляться. Главное создать условия, а потом не мешать процессу, не вторгаться в него своими интерпретациями или рассуждениями. Нужно дать этому мудрому внутреннему голосу зазвучать и заговорить с вами. Через минуту я дам вам пошаговую инструкцию по технике проведения фокусинга. А пока хочу сказать еще несколько слов о том,
как почувствовать эту неуловимую грань, где содержание бессознательного как бы всплывают к сознанию. Почувствовать эту пограничную зону можно всегда на уровне тела, как некое физическое ощущение. Обычно это ощущается где-то в середине тела, в области живота, груди или горла. Эти ощущения не похожи на обычный какой-то телесный дискомфорт, когда у вас нос чешется или одежда вам мешает. Для felt sense характерно то, что вначале это ощущение всегда неясное и смутное. Но если вы на нем задержитесь, то поймете, что именно оно источник ваших переживаний. Если вы направите свое внимание внутрь себя, то обязательно обнаружите это место. Вам нужно найти такое место, где вы чувствуете себя максимально комфортно и безопасно. Устроить себе такое местечко, как если бы вам предстоял разговор с хорошим другом. Когда вы уже удобно уселись, задайте себе вопрос: как я себя чувствую? Что меня сегодня беспокоит? Затем оставайтесь в тишине и ждите, прислушивайтесь к себе. Скорее всего, у вас всплывет куча разных проблем. Надо белье погладить, надо работу доделать, решить вопрос с налоговой и так далее. Даже если это все важные насущные проблемы, которые вас действительно беспокоят, выделите из них одну проблему, которая волнует вас в этот момент больше всего. Когда вы нашли наиболее актуальную для себя проблему, почувствуйте, как ваше тело отзывается на нее, когда вы о ней думаете. Спросите себя, как я чувствую эту проблему. Но не торопитесь отвечать, дождитесь своего ощущения от проблемы в целом. Здесь во втором шаге очень важно не отвлечься и не пойти на поводу своих привычных внутренних критических голосов или каких-то рационализаций. Оставайтесь в покое, ждите, пока не придет чувствуемое ощущение, ваш felt sense. Когда вы почувствуете свою проблему, не пытайтесь ее решить. Просто побудьте с этим неясным ощущением. Это то, как ваше тело в своей целостности воспринимает проблему. А теперь постарайтесь подобрать слово, которое подходит вашему felt sense. Например, это может быть тесный, сковывающий. Вы просто находите слово, которое подходит вашему felt sense, которое отображает его свойства. Это может быть что угодно, это может быть чувство страха, тревоги. Вам не нужно придумывать слово, нужно просто подождать, чтобы слова и образы пришли к вам из центра вашего чувствуемого ощущения. Если слово, которое вы нашли, правильно, то вы почувствуете в ответ на него чувство высвобождения, как бы внутренний выдох. Это подтверждение от вашего тела, что вы на верном пути. Когда вы сопоставляете чувствуемое ощущение и слово, ваше чувство может меняться и трансформироваться, и это совершенно нормально. Вы просто за всем этим наблюдаете. У вас сейчас происходит какой-то процесс, которому вы не мешаете, а наоборот очень бережно его оберегаете. Вы снова и снова подбираете слова, пока чувство и его символ не придут в полное соответствие. Когда вы подберете точное слово, то вы почувствуете изменения в вашем теле, которые будут похожи на такое легкое высвобождение. А теперь вы задаете вопрос своему чувствуемому ощущению, исходя из того слова, которое вы нашли и которое ему соответствует. Например, если ваше слово было «сковывает», как в тюрьме, то вы можете задать себе вопрос: что такого сковывающего для меня в этой ситуации? Здесь, внимание, ответы, которые вы получите, могут исходить из вашего ума или из вашего felt sense. Как нам распознать? Дело в том, что когда мы отвечаем себе из ума, то ответ приходит очень быстро. А разговор с felt sense – это как разговор с другим человеком. Вы задаете вопрос и терпеливо ждете ответ, пока он не придет к вам.
Вы не знаете, каким будет этот ответ. Если ответ не приходит сразу, ничего страшного. Просто оставайтесь в контакте со своим felt sense и ждите этот ответ, как если бы вы ждали его от другого человека, от своего хорошего друга. Подождите минуту, и он придет. Мы не можем контролировать телесный сдвиг. Важно, что вы продолжаете фокусироваться. То есть вы не теряете связь со своим неясным чувствуемым ощущением проблемы. Помните, фокусинг – это такое дружеское общение с вашим телом. Если нет ответов, попробуйте позже или на следующий день. Не нужно себя насиловать. Что бы вам ни сказало ваше тело, относитесь к этому с уважением и пониманием и принятием. Это просто сдвиг в понимании проблемы, это еще не полное ее решение. Если вы примете этот ответ, то будут и другие ответы. Чувства могут и чаще всего трансформируются в процессе фокусирования. Вам не нужно соглашаться или делать то, что вам говорит ваш felt sense. Например, если вы в процессе фокусинга вдруг осознали, что вам все надоело, что вам опостылила ваша жена и работа, и вы хотите все бросить и стать рок-музыкантом, не торопитесь это делать. Просто примите это послание. Это только первый шаг, который прорисовывает для вас контур проблемы. Вы можете чуть позже провести следующий круг фокусирования. А пока это новое осознание, связанное с проблемой, приведет ваши внутренние процессы в движение. Сохраните это направление, которое вам указало ваше тело. Тело знает проблему и знает, в чем состоят ваши затруднения. Никакой эксперт не может решить проблему за вас или рассказать вам, как нужно правильно жить. Фокусинг помогает нам найти правильные для нас решения. Фокусинг – это не просто осознание проблемы, это следующий после осознания шаг. Он соединяет нас с более глубокими пластами нашей психики, где содержится целостное представление о нашей проблеме. Благодаря ему мы видим, где наша жизнь наткнулась на препятствия, где она застопорилась, где мы испытываем дискомфорт. Всегда, когда мы применяем фокусинг, нам удается соприкоснуться с переживанием, высвобождается энергия. Наше тело как бы выдыхает, и мы начинаем видеть новые возможности в решении проблемы.